Оля, а куда у нас все продукты делись? Утром полный холодильник был. Я их съела, а тебе что, жалко, что ли? Кстати, тебе не кажется, что пора в магазин идти? Оленька, я эти продукты на последние деньги покупала. И как ты думаешь, я на что кушать должна целый месяц? Меня это не должно волновать. Это ты должна думать, как прокормить свою внучку. А думаешь только о себе. Я тебе думаю. Да я готова душу была за тебя отдать, а ты так себя ведешь, не стыдно? Было бы чего стыдиться. Довела внучку до анорексии. Чего, Оля, кто тебя довел? Да ты сама кого угодно до нервного срыва доведешь. Кормите нормально, и будет все нормально. Знаешь что, если хочешь жрать, иди и работай.